Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма у центрі уваги. Сьогодні поговоримо про адміністративні, соціальні та економічні реформи в Україні з незалежним експертом-політологом Борисом Романченко. Вітаю вас! Здравствуйте! Борис Володимировичу, ще з лютого багато було сказано про необхідність реформ, про майбутні суттєві зміни в державі, про європейський шлях України. От на даний момент, як ви оцінюєте стан запровадження реформ у нашій державі? Действительно, с февраля месяца, с момента окончания майдановских событий в Киеве, возникла проблема реформирования системы власти. И от реформирования системы власти, естественно, вытекают все последующие реформы. И тот путь, к которому пришли в результате событий на Майдане, путь возврата Конституции Парламентской президентской республики, путь одобренный и европейскими странами, которые фактически являлись гарантами окончание кровавых событий это путь парламентаризма в котором предусмотрены все то о чем мы можем говорить для дальнейшего развития страны о чем идет речь речь идет о том что смена системы власти фактически предусматривает возможность проведения всех реформ смена системы власти это нарушение вертикали власти благодаря которой в прошлом была сосредоточена власть практически в один руках. И разрушение этой вертикали позволит полноценно развиваться как экономике в целом, так и экономике и социальной сфере в разных регионах. События в Донецкой области на востоке страны и события или принятие решения по особому статусу Донбасса это, на мой взгляд, не совсем правильное решение, потому что не следует ни один из регионов выделять как особенно, потому что все-таки Украина есть унитарная страна. А построение парламентской президентской республики, это, кстати, то, что совершенно однозначно обещал президент на выборах президента. Это предусматривает и увеличение полномочий регионов, и как раз фактически то, чего хочет Донбасс, то, что хотел Донбасс. И уже на том этапе это можно было решить. Я дам такой интересный факт в реформаторском плане, что в промежутке между выборами президента и его инаугурацией произошла регистрация инициативной группы по проведению конституционного референдума, смысл которого заключался в том, что сохраняется 90% Конституции 2004 года и наработанной Конституции, одобренной Венецианской комиссией и Конституционной ассамблеей Украины, прошедший длительный-длительный путь, где только 10% учитывают фактически интересы Востока. Экономические, социальные, языковые. И если бы можно было до конца реализовать э, тот проект, который стартовал в виде регистрации инициативной группы по реформе Конституции, то сегодняшнюю ситуацию э, в Донецком регионе можно было бы ликвидировать полностью. Э, те регионы, не только те, а все регионы, не выборочно особый статус Донецка, получили бы те полномочия, о которых они сегодня говорят и требуют. И это было бы прописано Конституцией. То есть в основном законе, не требующем никаких подзаконных дополнительных актов, Конституция закон прямого действия. Принять, поменять Конституцию э, стандартным способом через э, голосование в парламенте затянется на год. Э, поменять или скорректировать Конституцию путем проведения конституционного референдума, учитывающим э, усиление прав регионов, не следует этого бояться могло произойти через 40 дней референдума. К этому надо было подготовиться. К сожалению, политической воли на это не было. Мы будем надеяться, что, возможно, к этому вернется новый состав парламента. И если он вернется к этому, это самый простой и, на мой взгляд, бескромный способ разрешить все проблемы, сегодня касающиеся очень остро нашей страны. Это мы увидим уже после 26 жовтня, после выборов. А от зараз хотілося б торкнутися теми адміністративної реформи. От наразі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив про те, що відбудеться така масштабна реформа, тільки у вищому ешелоні влади буде менше на кількадесят чиновників. Ну і звичайно, це торкнеться у усіх рівнів. Які ви бачите плюси, які мінуси от у цій справі. Механическое решение путем сокращения чиновников – это не решение проблемы. Мне кажется, что здесь, ну, я бы не сказал, что это пустая декларация, это скорее имитация. То, что я говорил, дать больше полномочий регионам, это, кстати, европейский путь, и вся Европа живет по этим правилам. Когда люди, выбираемые во власть, а выборы в местные, Советы у нас уже в следующем 2015 году имеют отчетность перед своей территориальной общиной, отчитываются, управляют финансами территориальной общиной, и в этом плане они больше подконтрольны той же общине, потому что они здесь живут. В этом есть позитив. Так живет вся Европа, в которую мы усиленно стремимся. И тот пакет политических реформ, которые подписаны первоначально с Европой, реформ политичного года в ЕС. Это как раз и предусматривается реформа в системе местного самоуправления, в системе судопроизводства, законности, и как бы это именно тот путь, который действительно декларировался раньше. А пустая замена или сокращение чиновникам не даст никакого результата, если вот этот вот шаг не совершить. Тобто, ви маєте на увазі, що надавши більше повноважень регіону, можна було б уникнути ось цього масштабного звільнення. Адже воно ж торкнеться і ну, людей не на таких високих посадах? Тут проблема е не в сокращенні, і воно не буде масштабне, ото, о чому говорить мой Ясенюк. Воно не може бути масштабне, тому що достатньо посокращали всі. административные должности а еще при Януковиче для того, чтобы сэкономить бюджет. И мы же живем не для того, чтобы сокращать или увеличивать чиновникам. В этом не смысл жизни. Мы живем для того, чтобы улучшить качество нашей жизни. Качество нашей жизни может быть улучшено вот именно тем способом, о котором я сказал. Это тот же европейский выбор, о котором сказано... И более того, начаты шаги в этом направлении в 2004 году. И те люди, которые сегодня говорят громко о том, что надо продолжать это делать, это именно те фракции, которые единогласно, пожалуй, голосовали в 2004 году против этого. К сожалению, это так. Вкрай важливо складова реформування України це боротьба з корупцією. Как вы оцениваете успехи Украины в этом вопросе? Конечно, надо с коррупцией бороться, но с коррупцией надо бороться не механически, а устраняя те предпосылки, благодаря которым коррупция возникает. Разрушение вертикали власти, вот схема разрушения коррупции, разрушение механизма, согласно которому ежемесячно с Херсонщины и из других областей тоже возился налоговой инспекции чемоданчик с живыми деньгами в Киев. Вот это, если этот механизм разрушить, тогда коррупции не будет. А принимать какие-то э, антикоррупционные законы, которые э, корректируют детали можно. Но это лишь э, борьба со следствием, но не с корнем. Поэтому мало продекларировать и сказать, что мы возвращаемся на путь парламентской президентской формы правления. Это та форма правления, по которой живет Германия, где мы знаем канцлера, премьер-министра, но не знаем президента, где страной управляет конституционное большинство а не один человек, как было в нашем случае, в случае Януковича, когда в 2010 году отменили незаконным решением Конституционного суда подконтрольного Януковичем политреформы 2004 года. Вот это уничтожит коррупция. А со следствием можно, но сегодня... Существующий закон о коррупции, который принят, многие партии говорят и бьют себя в грудь о том, какие они молодцы, что они процентов голосовали. Закон этот несовершенен, он имеет ряд подводных камней. И об этом уже сказано многое, нет смысла об этом повторяться. Но этот закон может послужить лишь механизмом расправы одних кланов над другими. И у нас ситуация должна быть перестроиться с момента, когда у нас э, законом, правом управляет политика. То есть закон должен быть законом независимо от фамилии политиков. А уже политиками у нас управляют Олігархічні клани цієї схеми нет в Європі. І от к тому ми повинні прийти. Когда ми йдемо від цієї схеми, від схеми, нам не понадобиться законна корупція. Вона исчезнет як клас. У певному сенсі ми все одно повертаємося до зміни цієї вертикалі влади, до надання більших повноважень регіонам. Це може допомогти подолати корупцію. это ее исключит практически полностью. Но для этого нужно желание тех людей, которые сегодня во власти, тех людей, которые идут сегодня во власть. Честно говоря, у меня достаточно много сомнений, что по избирательному законодательству, созданному этими же людьми, за него проголосовало 366 депутатов фактически этого же состава, и за изменение та же фракция Батьковщина даже не дала и половины голосов, чтобы поменять избирательное законодательство, то у меня есть очень большие сомнения, что парламент, собранный по старой схеме, будет дееспособным. Вспомните дееспособность предыдущего состава парламента, собранного по этой избирательной системе. Скорее всего, он имитировал деятельность. Вспомните, какие были скажем так, широкомасштабные громкие законы, допустим, о вреде курения в общественных местах. Помните такое, когда на остановках милиция одно время ловила курящих? Чем все закончилось? Ну, ничем, ничем, потому что недостаточно проработан механизм. А схема борьбы с курением э, или закон о борьбе с курением, который фактически запрещал или предусматривал космические штрафы за надпись на монетнице, либо на коробке сигарет, которые используются по дурну под ларьком. Это 50 тысяч гривен. Я не слышал, чтобы этот закон где-то работал, за то, как красиво созданный. Вот я показал два простых примера создавания имитирования деятельности предыдущим составом парламента. И я не верю, что новый состав парламента, увы, не верю хотелось бы, сможет отойти от правил заниматься государственной деятельностью, а не имитацией. То есть заниматься не клановыми интересами. А інтересами е, государства для того, щоб улучшати качество життя граждан на даному етапі присутній певний тиск громадськості. Є активісти, там певна група людей, яка влаштовує там гучні такі мітинги, і вони саме е, просили активно про антикорупційний закон, про закон про люстрацію. А от про надання більше повноважень регіонам, про інші механізми розподілу бюджету мови не йшлося. Як Ви вважаєте, чи буде далі суспільство реагувати на діяльність парламенту, регулювати його діяльність, якось брати таку ж активну участь, як і зараз? Действия громадських організацій зачастую достатньо хорошо скорректированы. Якщо ми поговоримо о мусорной иллюстрации, коли людей засовують мусорні ящики, це, конечно, очень эффектно, но это нічого не вирішує, по суті. Если уж мы идем в Европу, вы можете себе представить в Германии иллюстрацию подобным образом или во Франции? Это смешно. Это показушная такая вот игра, которая быстрее дает возможность, как я уже говорил, расправиться с инакомыслием в бизнесе. То есть одни кланы теперь побеждают других. И если раньше мы знали, что у власти был клан Януковича и Рената Леонидовича Ахметова то сегодня побеждают другие кланы, но мы с вами от этого ничего не имеем. А люди, которые занимаются подобной деятельностью, они во многом, как на мой взгляд, наивны. Они думают, что этим можно решить проблемы. Не решается этим проблема. Если мы выбираем европейский путь, то тут, как говорится, мало хотеть. Надо знать, уметь и мочь. здесь надо работать головой. В всяком случае, надо думать. Ну, кроме великого такого олигархичного Бізнесу в Україні є і малий та середній бізнес, і для них теж було не солодко останні роки життя. Як ви вважаєте, чи буде у нас в Україні податкова реформа, чи має вона взагалі бути? Податкова реформа чи налогова реформа може бути. Опять зависить від волі парламента. Парламенту, який собрано, сьогоднішня фіскальна служба это Это не налоговая служба, это фактически элемент расправы над инакомысленным, как я и говорил, над одним бизнесом и другим. Законодательство со времен давних, еще с Азара, во времен Кучма, еще дальше, построено таким образом, на я имею в виду налоговое законодательство, что невозможно работать в этом налоговом поле, не нарушая его. Я могу сказать, что в 90-х годах и длительное время... По 1997 год, с началом перестройки, я почти 7 лет находился в Республике Польша, где торговал как предприниматель. У меня был весь пакет документов, которые возможны для иностранцев. Я работал легально. Сегодня работать легально, не нарушая законы в нашей стране, это скажет любой ну, малый предприниматель или средний это очень сложно. Поэтому в любую сторону может быть, раздастся команда ФАС, потому что сегодняшняя налоговая, к сожалению, отслеживает интересы тех людей, которые находятся у власти. Поэтому реформа должна быть. Но эта реформа начн... должна начаться со смены системы власти, как и любая реформа в нашей стране. Тогда она будет отображать интересы общества и приносить пользу. Если мы не только в предмет режима Януковича, а и предыдущих правителей продали даже не будем говорить за бесценок, а просто скажем, что продали монопольные структуры, возьмем город Херсон, Завод Петровского, монополист в области производства комбайна. Он был незаконно продан в первую очередь Пинчаку с вырванной страничкой из устава, о чем говорила Валентина Семенюк. покойная, Царство и Небесное, Светлая Память единственный принципиальный председатель фонда госимущества, который странным образом был убит перед походом к президенту с началом для разговора о дальнейшей приватизации. Это той приватизации, которой сегодня говорит Яценюк, где нужно еще продать 1255 объектов. Какая польза с приватизацией отраслевой и сегодняшней? Мы, херсонцы, видим пользу от того, как Александром Рябченко, последним председателем фонда госимущества перед выборами 2012 года, проданы э, Херсон Теплоэнерго, Херсон ГАЗ. Как-то мы ощутили в позитиве это? Наверное, нет. Как мы ощутили в позитиве передачу монополиста связи Укртелеком одному человеку, Ринату Леонидовичу? нет с этого пользы. А все 70% облэнерго на Украине принадлежат российским олигархам. А мобильная связь московские телефонные сети с громадным покрытием, где сегодняшние бойцы а то говорят, что градом накрываются те районы, где мы просто банально начинаем разговаривать по мобильному телефону. Это противоречит интересам государства. И э, продажа этих, моно этих объектов и дальнейшая приватизация их бесконтрольная приведет, безусловно, к ухудшению наших позиций. А ведь очень настораживают такие слова сегодняшнего премьера министра Яценюка, что мы привлечем инвестора, сельхозинвестора, и через три года выйдем на мировой рынок продовольствия. Это можно. Только мы все понимаем, что привлечь инвестора на землю – это продать землю. А мораторій на продажу землі у нас закінчується в цьому. Року. Новий начальник Держкомземагентства цей мораторій вирішив зробити вічним. Для этого еще нужна добрая воля парламента. Тобто це має бути э... это не решение одного человека. Отже, якщо наш новий парламент... Это закон парламент создает законы. Если парламент проголосует за продление моратория, вы же не забывайте, что сейчас идут выборы. Вы послушайте, что говорят все. Такие золотые горы То есть я вспоминаю братьев Стругацких, и знаменитую фразу «трудно быть Богом». Сегодня не трудно быть Богом. Посмотришь на любой бигборд, что там обещается, тут фактически каждый Господь. Поэтому посмотрим, останутся ли эти пожелания в дальнейшем такими же, как они остались. Потому что нам очень мало что осталось терять, многое потеряли. По оценкам э, по, э, сенатора Альберта Гора, кандидата в президенты Соединенных Штатов в 1991 году, Американская оценка не наша. Украина занимала на 91 год это начало нашей независимости седьмое место в мире по научно-техническому потенциалу. Седьмое место в мире. На каком месте мы сейчас находимся? И тот путь в Европу, где людей фактически и в городе Херсоне в протестных акциях подталкивали к европейскому выбору, не совсем понимая, о чем идет речь. То есть все протестные акции, проходившие во всех городах Украины, устроители Майданов превращали в свое русло. Они всегда брали микрофон и напоминали, а вы же не забыли, зачем мы собрались? Мы собрались здесь на Евромайдан. И давайте споем песенку о Европе. Это было. Но мало хотеть в Европу. Надо еще подготовить свою экономическую модель для подписания экономической части, которая подписана соглашения с ЕС. Это то, против чего выступает Россия. Россию мало трогают конфликт русскоязычных и украинцев. Это фабула, а истинная причина лежит не в этом. Истинная причина в существенном ухудшении экономического положения с Россией. Но это будет существенное ухудшение экономического положения и Украины, потому что нам нечего предложить на рынок Европы. Что из города Херсона конкурентоспособное мы можем предложить европейцам? Мне трудно ответить. Поэтому заняться возрождением собственной экономики, наверное, это первоочередная задача. Заняться энергонезависимостью, наверное, это тоже первоочередная задача. И это должны думать государственные мужи, которые управляют государством не за 15 минут, до окончания или до начала холодов, когда начинается отопительный сезон, у них было все-таки время над этим подумать. Популистские заявления, что мы перейдем все на электричество, можно декларировать даже премьер-министру. Но они за собой ничего не имеют, и как бы простые граждане уже начинают это, это понимать. То есть... Здесь целый комплекс мер, это должна быть государственная программа, учитывающая особенности региона, тоже Херсонщины, Степной наш край, Солнечный край, регионы других, других, частей Украины, чтобы мы действительно получили максимальную энергонезависимость. А сегодня продавать газотранспортную систему для того, чтобы быть еще более зависимым, не получится ли по Шевченковому на своей чужей земле? Вот, к сожалению, все идет к этому. И, подсумовывая нашу разговор, прошу вас вернуться до телеглядачам с подсказкой, как сделать сведомый выбор 26 сентября на парламентских выборах. Анечка, вы задаете мне очень сложный вопрос. Мне очень тяжело советовать, да, наверное, на это право я не имею. Из 29 партий, многие из которых все понимают, что пустышки, как партия пенсионеров, интернет-партия Дарт Вейдера, но все эти пустышки странным образом нашли 2 миллиона на регистрацию и в итоге 29 партий умножить на 2 миллиона, и, наверное, за партию пенсионеров, и за партию Дарт Вейдера, и многие другие, кто-то эти деньги заплатил. Значит, это кому-то надо. 4% населения в прошлом нашей страны управляли всей нашей страной. Это крупные олигархические кланы, их семьи. И сегодня, как бы, фактически выборы идут по сценарию, прописанному не нами прописанному даже не составом парламента, а именно этими людьми, которые стоят за кулисами, которые являются депутатами сегодняшней Верховной Рады, не появляются на заседании. Вы не видите там многих, которые дергают за ниточки. Поэтому я уже говорил и хочу сказать еще раз. Для того, чтобы реально понимать смысл происходящих вещей, надо вникать и пытаться разобраться в политике. И Ваше сознание, ваше знання помогут вам в этом. Дякую за розмову. В ефірі була програма у центрі уваги. Сьогодні ми говорили про адміністративні, соціальні та економічні реформи в Україні з незалежним експертом політологом Борисом Романченко. До зустрічі в ефірі телеканалу Я Тебе.